шахту поднимем. Монтажник, ответ, монтажник. Еще где-то два надо. Ответил маленькими блоком. Там маленькие, у нас нету там, откуда будет отсыпать. Нас сломать там. Миша, Миша, а прямо так краном с другой стороны. Ряд кажется маленький, или он криво стоит. Краном у меня с другой стороны. Такие, да, большой. Так постоянно, если что.